Всем доброго здравия. Сегодня у нас 27 ноября, вечер. Выходил сегодня в парилочку, погрелся. Сегодня у нас четверг, чистый четверг. Держу пост. Ну, чтобы не было возможности, не было желания покушать, пошел второй раз погрелся. Так же, как и вчера. С 3 часов дня, вчерашнего дня, я держу пост. Я уже рассказывал, что такое эгрегор, и что к эгрегору можно по определенному присоединиться, если он будет работать во благо вас. Так, темы сейчас накидал интересные. Выхожу сейчас в 10 часов вечера, час берегини. И пользую плечо времени, вам тоже рекомендую. И накидал такие темы еще. Что такое берег? Ну, берегиня – это наш оберег, то есть бережение. Так. Ну и спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Вот на такие темы пообщаемся. Приходят вопросы от моих подписчиков и даже тех, кто на моих семинарах вместе со мной проходил семинары, пишут, что я объясняю, что надо конспектировать, а мне объясняют, что да у нас уже эти тетрадки в метр высотой, и нам не надо конспектировать. Поясню. Я постоянно объясняю, что есть определенная теория. Если придерживаться этой теории, то не обязательно иметь большие стопы тетрадей. Важно знать основу. Что такое основа? Основа – это центр. Это элемент Земля в теории 5 элементов. И если у вас этой основы нету, будь вы профессором, имея километровые стопы тетрадей, вы все равно не сложите картину мира. Надо знать обыкновенные понятия. Это к элементу Земля относится. Буду повторять, как для поросят. Как говорят, скажи человеку 100 раз свинья, и он на 101 раз захрюкает. Буду повторять, пока не захрюкаете. Это совесть, вера в правильном понимании вещей, с буквой Е, не Е. Поясню. Сейчас в процессе буду объяснять, чем они отличаются. Истина, разум, Ра. Все это однокоренные слова. Порядок. То есть мне женщина говорит, я вот делаю порядок, навожу порядок и слушаю ваши лекции, не могу их понять. Слабо говорите, говорю, пишите. Говорит, я много написала. Поясню, что надо писать. Вот напишите вот эти 3 составляющих: разум, совесть и порядок, и веру с буквой Е. Сейчас буду рисовать. Так, затронем немножко эгрегор тогда уже, насколько пошла такая пьянка. Ну, давайте здесь на тромбовом листе. Так, видно? Вера. Так, это вот разные половины. Благодарю, спасибо. Сейчас поясню, чем это отличается. Это 2 разных понимания вещей. Начнем с веры. Что такое вера? Если вы с верой не разберетесь, не поймете, так вы будете топтаться на месте. Видно там все? Я уже говорил про веру. Я раньше был в эгрегоре христианском. Там есть такое понимание креста. Никто объясняет, что такое крест. Крест – это 4 мира, в которых мы живем. Праве и славе.
уже писал не раз. Православие. Явный мир, верхний мир, и нижний мир, Нави. Яфи, Нафи. Так вот, по поводу смыслов и образования, и образов ваяния. Если вы на это место положите мертвого человека, то вы будете вот с этой стороны находиться. Вот здесь. Вот у меня на крестике там лежит элемент, камень, земля. Если вот на этот элемент насрать, то получится вот эта половина. Если и буква Е, она как раз вот к этой части относится. Буква Е – это основа. Не знаю, как вы понимаете, не понимаете, но ловите смысл, что истина, она живет вечно, правда, она у каждого своя, и живет до тех пор, пока вы в нее верите. Те, кто, скажем, с буквой Е общается и говорит спасибо, они пока находятся на этой стороне и имеют свою правду. Те, кто перешел на эту сторону, имеют определенную совесть, порядок. Сюда тоже можно писать совесть, порядок. Как правило, эти люди тоже и совестливые, и порядочные. Это все то же самое здесь. Это все к этому относится. Просто есть маленькая ложка дегтя в бочке меда. Есть такое понимание, что благими намерениями дорога вымощена в ад. Вот сюда. Многие считают, что благими намерениями, вот эти вот считают, что благими намерениями дорога вымощена в рай. Для этих. Вот для этих в ад. То есть это две разных веры, два разных понимания. Здесь в этом случае мертвый человек лежит, здесь в этом случае лежат вот эти понятия. Чем отличается благодарю от спасибо? Благодарю – это благо дарю, а спасибо – это спаси Бог. За что спасать? Вот скажем так, если вы имеете твердую веру, основу, совесть, порядок у вас внутри есть, истина и благородство. За что вам просить спасения у Бога? Опять же, и каждый Богу своему молится. Если просить у этого Бога, то для меня это не стоит такого уважения. Я там отписался, что я себя, то есть там дама сказала, что не обесценивайте себя, что я сказал на слово спасибо не за что. Переходите немножко на более высокий уровень. Сейчас поясню. Я еще сравнил со своей мамой. У меня мама постоянно, у нее такое понимание, благими намерениями дорога вымощена в рай. Она тоже так считает. Она тоже на стороне вот этой веры. Ничего плохого. Я сам такой же был. Я не осуждаю никого, я сам такой же был. И в какой-то момент я понял, что я ошибался, заблуждался, что какое-то понимание не понимал. Сейчас поясню. У меня мама постоянно покупает мне сырокопченую колбасу. Моим детям. Я ее уже давно не ем. Я ей поясняю. Мам, не трави моих детей. Мне хочется сделать хорошее. И покупает нарезку, самое главное. Я ей говорю, что у меня был опыт такой жизни. У меня было там 27 лет. Мы стояли с братом на точке. В том возрасте где-то. И у нас была альтернатива кушать, кушать на точке. Нам хороший повар готовил еду, грубо говоря, за 100 рублей одну порцию. И 100 рублей стоил батон сырокопченой колбасы. Мы в детстве очень хотели есть сырокопченую колбасу. Ее был дефицит, и мы брали по батону сырокопченой колбасы и кушали. И думаю, наедимся на всю жизнь. Я через полгода заработал себе язву. И 3 года я не мог от нее избавиться. То есть я лечился очень сильно, мучился с этим. И я понимаю, что я ее заработал только из-за того, что я ел эту сырокопченую колбасу вдоволь. Так вот, если эту сырокопченую колбасу порезать и оставить на сутки, она у вас протухнет, или пропадет, или заплесневеет. А если вы эту колбасу обработаете чем-нибудь, нарезку, то она у вас еще будет храниться, может быть, 2-3 недели. Это подумать. Я просто объясняю, зачем ты травишь моих детей. Ладно, у меня мозгов
в детстве не было, но я тебе 10 раз объясняю. Я просто на эту тему с мамой ругаюсь уже несколько лет. И сегодня я ее обложил хуями, чтобы она немножко поняла, что по-другому просто она не понимает. Вот сейчас я также могу хуями обложить кого-то, чтобы какие-то простые вещи люди до простых вещей доходили. Ну, кому не нравится мое объяснение, отписывайтесь от моего канала, и все, скажем так. Пускай это будет жестко. Но зато понятно. То есть, если гнойник надо вырывать, то, ну, надо вырывать, будет иногда больно. Так, пояснил, не пояснил? Наверное, не пояснил для кого-то по поводу веры. Работайте вот только с этим элементом. Как только вы наведете порядок в своей системе, пазл картины мира у вас сложится. То есть не надо изучать много. Надо просто быть, иметь твердую веру, совесть, порядок, истину и благородство. И не стесняться, если вы, скажем так, меня уважаете, то мне было бы приятно, чтобы вы мне говорили благодарю, а не спасибо. Кому надо говорить спасибо? Вот здесь там еще вопрос пошел по поводу этих мух. И те, кто там колдует, там навороты всякие делают. Они наши эти благодетели на самом деле. Они нам показывают, как не надо себя вести, во-первых. Во-вторых, они находят ту грязь, которую надо воспитывать. Если у вас сидит эта грязь, они обязательно к вам пристанут. И вам дадут определенные уроки по жизни, которые вы должны будете пройти. Если вы их не пройдете, значит вы достойны того, что к вам пришло. Есть такое выражение: на то и щука в пруду, чтоб карась не дремал или не спал. То есть вот эти вот учителя, они наши щуки. Если этих учителей не будет, то мы просто, наш пруд превратится в болото. Вот так вот. Как могу, так объясняю. Так, какой важный оберег я предлагаю? Вот это очень тяжело в себе наработать. Это нарабатывается достаточно долго. Рычаг времени даю. Во-первых, молиться, знать, что есть такое понимание в центре, что это Бог Ра, Бог света, Бог разума. Вот к этому идите. И что вот у этого есть пантеон богов. Люди богов ведали раньше, что такое любовь. Вот это в центре, кстати, любовь тоже. То есть любовь — это не потрахаться. Еще раз говорю, это любовь — это когда люди богов раньше ведали и поклонялись вот этим пантеону богов. Их 24. Каждый час идет Бог. И он соответствует намоленному эгрегору. Если вы ему будете поклоняться, он вас будет оберегать. Вот сейчас час берегини. Поклоняйтесь этому часу, и тогда вы будете в бережении быть. То есть вы даете благо этому эгрегору, и эгрегор будет такое же вам благо давать. Вот говорю такие простые вещи. Надеюсь, долетело. Ну, может быть, в такой форме. Не очень хороший. Сразу скажу, у меня тоже не все в порядке, потому что я даже в своей семье навести порядок не могу, скажем так. Но опять же, я иду к этому, что вот, чтобы меня просто слушали, прислушивались тоже. Да, может быть, я как-то неправильно иду, но дорогу осилит идущий, скажем так. Лучше идти, чем не идти. Да, да, и, скажем, в плане войны, как я там приводил с этими, с мухами, надо, во-первых, знать вот этот пантеон богов. И один из заговоров, я вам скажу, что если вы будете иметь вот эту вот основу, то вам будет не стыдно сказать плохой мухе, сказать, что ты ответишь за это своей жизнью, в утвердительной форме. Но если у вас рыльце не в пуху, если оно у вас в пуху, вы никогда не скажете «благодарю», никогда не скажете вот этих слов. Вот как-то так. А спасибо надо приберегать обычно для тех людей, у которых рыло в пуху, и которым нужно спасение, и которые ходят периодически, причащаются в церковь, и грехи свои смывают таким образом, за денежку, скажем так. Не надо ходить за денежку там и кого-то просить грех снять. Вы сами можете себя простить, если будете честно к себе относиться и покаетесь за то, что совершили самому себе. Вы и есть, в общем-то, тот творец, которому
вы поклоняетесь. То есть надо, прежде всего, любить себя, самого себя, и начинать с самого себя. Если вы будете любить самого себя, то вам такие вещи не надо будет объяснять. Все. Надеюсь, интересно было. Еще выйду. Ставьте лайки, кому нравится. Кому не нравится, отписывайтесь.